Алексей Варвара, Александр Сергеевич Пушкин. Я помню чудное мгновение. Я помню чудное мгновение. Передо мной явилась ты, как мимолетное видение, как гений чистой красоты. В томлениях грусти безнадежной, в тревогах шумной суеты звучал мне долго голос нежный, и снились милые черты. Шли годы, бурь порыв мятежный рассеял прежние мечты. И я забыл твой голос нежный, твои небесные черты. В глуши, во мраке заточенья тянулись тихо дни мои, без божества, без вдохновенья, без слез, без жизни, без любви. Душе настало пробужденье, и вот опять явилась ты, как мимолетное видение, как гений чистой красоты, и сердце бьется в упоении, и для него воскресли вновь и божество, и вдохновение, и жизнь, и слезы, и любовь.